Итак, господа, продолжаем дальше цикл наших передач, как из пробки из-под шампанского сделать 20 запчастей для запорожца. Так вот, значит, я наклеил вот эту ленту чудную вот сюда. Аккуратненько она здесь так приросла. И вдоль лобового стекла тоже на всякий случай я решил ее поставить. Она здесь идет вдоль вот этого усилителя. А с другой стороны получается, что она немножечко торчит. Сейчас я ее аккуратненько обрежу ножницами и продолжу дальше. И, скорее всего, вот здесь на внутреннюю часть, которая уже непосредственно идет к самой двери, я не уверен, что она скрипела, но все-таки тоже ее обработаю, чтобы второй раз туда уже не возвращаться.